вот ту проекцию нашей же жизни, которая просто вот выглядит иначе. То есть вот какие-то фрагменты нашей жизни, они вот выглядят, как выглядят эти картины. И это на самом деле очень интересно. Если вот первая выставка, которая была, я знакома была заранее с этими работами, то вот второй поток этой коллекции для меня на самом деле вообще просто откровение. То есть пошла совершенно другая информация, совершенно другая. И вчера, когда мы готовились, и Саша говорит, ну я не знаю, ну что, что говорить. Я говорю, слушай, расскажи просто людям, расскажи, как это все рождалось. Потому что вот этот момент прикосновения, когда ты не просто там сам решил, что я что-то возьму и нарисую, а когда это пришло, захватило тебя, и ты просто не можешь этого не сделать, и ты пишешь, и пусть Подробнее расскажет сама Александра. Я все-таки передаю тебе микрофон и давайте ее поддержим аплодисментами. Очень рада всех видеть, спасибо, что пришли. Я действительно очень волнуюсь, переживаю. Для меня говорить словами сложнее намного, чем выражать свои мысли и переживания в картинах, поэтому я и этим занимаюсь. Хотела рассказать о своей концепции. Идея родилась достаточно давно. Вот часть из этой коллекции 13 работ с животными. Такой симбиоз человека и животного. Это была первая серия, которая показывает нашу животную э, часть у нас, которая есть, и те проявления, и субличности, которые у нас есть, то есть ну, проявления. И потом родилась идея, она параллельно рождалась, э, показать вторую сторону, э, как бы дуальную сторону этого. Это мир э, духовный, э, мир метафизики и э, мир сущностного э, как бы бытия, не личностного, а сущностного. Вот так, такая вот теперь коллекция. Как они рождались, многие вот спрашивают, а как, тут, как? вот как бы по-разному на самом деле, и вдохновляют абсолютно разные вещи, и жизненные идеи некоторые приходят просто сами, некоторые рождаются, вдохновляют какие-то внешние вещи. Я не знаю, что еще сказать а как давно уже начала писать картину? Я пишу с детства. Вот. Это моя мечта была с детства заниматься живописью. И буквально чуть больше полугода я начала активно этим заниматься. Идей у меня очень много. Вот. Хватало бы времени это все реализовывать. И, конечно, вот уже известны даты уже следующей выставки. Вот. Идей уже очень много. Вот. Всегда, всегда писала и продолжаю и буду, и учусь, и как бы пишу. Сколько всего картинных планы на ближайшее будущее? В этой коллекции 26 работ, она называется 13-13, это ну, как бы 13 картин из одной серии вот, животными и 13 работ, других работ вот, о мире метафизическом. И вот как раз это на перехрести это как раз вот та точка, где пересекаются эти два противоположных мира, которые параллельно существуют одновременно в одно время, но они очень разные. Спасибо за вопросы. Вот. И еще вдохновляют, конечно, знания о вот. а квантовой физике. И вот, как бы я интересуюсь квантовой физикой, а также нейробиологией. Очень интересно познавать. Это два, можно сказать, противоположных мира. Но на самом деле интересно то, что для себя открыла. Ну, мое видение этого, что это все существует одновременно, и не было ни яйца, ни курицы изначально, но ну, это мое мнение, а как бы это все одновременно существует. Александр, Александра, ты была в лидерской программе, вот э, у тебя тема животных, животные сущности, но у тебя уже пошла вселенная, э, чувствуется растяжка после этого в твоем ну, творчестве? Ты вышла за рамки вот какой-то одной не знаю, темы. С чем это, ну, я не могу приписать это к лидерской программе, но на самом деле путь художника это духовный путь, и когда работаешь, это все приходит. То есть, ну, через людей это приходит просто напрямую, да, и как бы в этом есть развитие. А как это связано? Ну, конечно, все связано. Вот, все, что происходит в жизни, это все влияет в любом случае. Если в контексте квантовой парадигмы. Это эти животные. Когда исчезнут, будет только Когда купят. Я не могу ответить. С козлом еще будет долго, да? Да и почему козлы вот интересно? Вот в чем такая вот вот, это да, это <laughs> интересный работа. <laughs> Любовь зла по любой козла. Или? <laughs> а, нет, это неожиданно будет, может быть, для многих. А, на самом деле все началось вот с работы гурман. А Не зря висит первое. А, это уже копия ее по заказу. И а, все началось с того, что вот у нас презентованные сыры вот, торговой марки «Казачка». И вот все началось на самом деле оттуда. Это моя хорошая, очень знакомая. Мы из одной компании. И она мне говорит, выставляйся, у нее была сырная ковярня. Говорит, давай сделаем выставку. Она сказала, прошло, наверное, полгода, я вот думала, думала, и думаю, может быть, действительно, там, и начала, в общем, с этой козы. Вот, и когда я ее написала, у меня здесь нет этой работы, родилась другая вот как раз идея о том, что вот голова козла или козы и вот туловище человека. И пошло, пошло, пошло. В общем, это все, это ну, случайно не случайно, но вот так то это. Есть, то есть кванты здесь не Вообще. Да, да, это просто жизнь, А на самом деле картины развешаны концептуально очень. То есть вот это была ключевая работа на прошлой выставке «Разделение». это библейская тема про разделение агнцев в Козырь. вот и как раз вот здесь как бы эти овечки, которые вот это уже как вот, по этой стороне идут работы на, на метафизическую тему, да? Вот я как вот, между двумя мирами, то есть потому что на самом деле я верю, что мы перемещаемся, можем перемещаться и туда, и обратно, как бы все в наших руках. Мы делаем выбор каждую минуту. Вот. И как бы вот уже по левую сторону отойдут вот ну, озленькие вот овечки. Да. В этой теории вообще всего находится все постоянно в одном месте. Да. Везде. Да. Вот, ну да, ну, не знаю, что еще сказать. Спасибо. А свинки будут, все. нет в вашем репертуаре. А, все возможно. Курица да, тоже есть. То есть да, картина там за углом она так припрятана. То есть бывает. Это вдохновили меня женщины. Вот, потому что. Спасибо, женщинам. Да, на самом деле это как раз о то, том, что действительно бывает. Но вот, каждая женщина. И это хорошо. Это свиньи. Спасибо, я очень рада всех видеть. А, еще хотела сказать, что у нас вот на, есть сена прекрасно, ароматная, и на нем стоит коробочка yeah. э, цветная. И вы можете достать пожелания почитать. Вот, для себя, да. Да, каждому по Каждому по одному. Да. А также книжечка с интересные работы мы наблюдаем. Какая вас картина больше цього підчисляє тут всі прекрасний галереи? Я Ты пишешь, да? да я вже побачив тут кілька знахідок. Причому як в тваринно-людській темі, як абсолютно чітко висловилась художник Олександра Єрастова. Тут є і на лабутенах, на злобу дня, так би мовити, як вона схопила цей тренд. Наприклад, ну, ми вже там стояли. а наші Наприклад, ну, я, звичайно, просто журналіст, я не експерт. Я чомусь подумав, що тут читається Байкер Путіна. Я вже Забув, як його звуть, але не всі байкери-козли теж дуже гарно, абсолютно естетично, чудово і заряджає оця рожева тема, оця козочка, надуті губи, надутий пузир. Звичайно, що відділити. і відокремити зерна від полови, світло від темного, агнта від кезліщі, козліщ чи Звісно, це теж вражає. Практично, ну, я, я до цього бачив деякі картини Олександри, але я, наприклад, переконаний, що вона абсолютно від виставки до виставки дедалі більше розкривається, прогресує. Я Просто разом з нею був в лідерській програмі. Вона намалювала картину, яка об'єднувала нашу групу. Це був гімн, це був символ нашої групи в лідерській програмі, і ми були абсолютно вражені. І Олександра не здає позиції. Вона Молодець. в тому краї. А ну-ка, ну розкрой, що тут написано. Ну, да. О, хорошо, финансовый угол получается, замечательно. А тебя что-то впечатляет из этих картин? Спасибо.